Так, режем очередную деталь. Фланец под большую трубу. Потом еще с этой стороны надо будет полукруглый вырез сделать. Пока вырезается очередная такая же. Программа уже настроена, стоит. Ну, поехали. Много воздуха сейчас не надо, сделаю потише. Ну вот. Очередная деталь. Очередной фланец отрезан. Так, вот, закрепил площадку. Сейчас будем делать радиусную выемку. Сперва плоской фрезой, грубую обработку, потом радиусной фрезой. Вот она у меня лежит, красавица. И то, и другое 12-миллиметровое. Грубая обработка радиуса сделана. Сейчас попробуем сделать более тонкую обработку.